Добрый день. Добрый день. Меня зовут Виталий. Как к вам обращаться? Ливан. Ливан, о чем общаетесь? Да я только что вот сел, знаете. Ну, есть а, какая ну, предпочтительная основном, тема? Так... Уф, а, с... Мы из Украины, да, вижу? Да, Украинцы общались с политикой о войне, там, с своими а с россиянами, с согражданами, там в основном там кто как живет, в каких городах там. Мне очень ну, подходит общение о войне. Вы хотите что-то сказать? Спросить, Ливан. Ну, да, да. Как вы думаете, когда он закончится? Не знаю. Это Какие временные сроки? не имеет ответа. Еще будет какой-то mm. вопрос, или я могу задать вам вопрос? М можете, ну, вы, давайте, вы зададите. Да, я, давайте, попробуем. Для справедливости. Ну да. Ну, чтобы игра была в разные ворота. Да, конечно, конечно По вашему конечно. личному мнению, почему Россия напала на Украину? А, по моему личному мнению. А, ну, это долгий ответ будет, слишком. Там, Вы не можете думаю, назвать не одну, две, три причины. Не долгий ответ, а. Долгий это, три это проц... Ну, это причины. Ну, это. Не сказать? можете, я понял. Задавайте свой вопрос. В двух, в двух я не могу сказать в словах, вот почему Россия напала на Украину. Попробуйте это... в четырех. Ну, э, сейчас, секунду, сформирую в башке просто. Э, э, ну, я так думаю, что э, вот э, еще там можно наблюдать, там говорят, по крайней что вот э, еще в, при развивании СССР там были, так сказать, вопросы, говорят, чей Крым и прочее, и прочее. Uh, и uh, вот uh, затем в 2014 году, да, uh, когда случился Майдан, uh, и, соответственно, uh, ну, Путин решил, что как бы он не может отпустить Украину вместе с Крылом там, uh, и решил, грубо говоря, забрать его себе, а остальные uh, вот эти вот области, так, Донецкую и Луганскую, грубо говоря, uh, впихнуть обратно в Украину, чтобы иметь там, грубо говоря, голос. Я Ар так понял, макетации. что Путин. Причина в Путине. Не-не-не, не не. -не, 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 -не. Причина а не в, в чем? Причина. Нет, Пу причина в Я думаю, в истории, если грубо так говорить. В истории. Что именно? Истории потому что Истечки, Рюрик, как нравится. он Карлсону рассказывал. Он нет, нет, не потому что. Не, ну он, он, начал. Мы сейчас про него говорим или про... Мы то, говорим думал? о причинах и всего, что вы сказали. Я понял, я... что причина в Путине. Вы сказали, что нет причин Не, в истории. Ну, нет, Причина в истории. Причина, конкретизируйте. Понимая, Путин, Путин. Причина, причина в том, что большинство, так сказать, населения России считает грубо говоря, Крым, это триггер был, Крым считал своим незаконно отнятым у России. А... Тех Большинство Росси... которых... жителей России читать не умеют? У меня напрашивается вопрос. Почему? Ну, я не знаю, почему они читать не умеют. В школе, наверное, не учились. Ну, они так учились в школе, и каждый там практически там вот вот там, извините, э, на каждой странице учебника истории там Крымская война такая, -то», потом еще Крымская война, потом еще Крымская война, потом Нет, война... Крымская ну, война одна и... была. Вы ошибаетесь. Не да, и учебники Крымские ваши. походы, Крымская Крымская походы, Крымские войны, э, которых было несколько походов на Крым. И а, понимаете, какое война это отношение в... имеет ну... Российская империя к современной Российской Федерации? Ну большинство. Я говорю, я говорю о том, что люди думают. И большинство и, и большинство людей, грубо говоря, они считают себя, естественно, наследниками и российскими Итак, империи, вторая и причина Союза. это плохое образование россиян. Первое это Путин. Второе нет, не плохое, плохое. Нет, я не считаю, что это плохое, потому что хорошее это хорошее образование. Это, это точка зрения. Никаку, это не образование россиян, а просто точка зрения на мир. Вот такая. Вот точка зрения на мир. Заложенная вот в учебниках ну, истории. Ну, может быть, да. Так. Да, ну, наверное, И так да. две причины ну, я... определили: первая, Путин, вторая. Она заложена. Она, она, она заложена не в фильме, которая она заложена. Она заложена в нашем прошлом. А в нашем прошлом как очередь, далеко а... заложена в прошлом эта причина? Ну, вы знаете, там семнадцатого века. Далеко ну далеко ну исти ну далеко потому что ну далеко конечно далеко очень но... далеко я а, понял историю любого историю любого народа заложено далеко вот, ну то есть даже американцев извините а, Ну, хотя у них не упрочая история но все да. равно ну то есть вот. ничего не понял да. ну третья причина первые две я как бы понял или на этом закончили а, ну третья причина да, а, мне и двух а, достаточно как бы ну третья как бы сказать то что Третья причина, это, грубо говоря, то, что вот, э, э, жи, допустим, ну, жители, доп, вот, больше не про Крым даже, а про Донецк, Донбасс и прочее, эти люди вообще, ну, никак не отличаются, допустим, от россиян, ну, то есть от меня, допустим, я в Питере живу. Я прошу и, прощения, албанцы э, э, от вас внешне сильно отличаются? Нет, почему тут я говорю не про внешний вид. А про что? Потому что у нас внешне много разных, по культуре, языку, по историческому пути, по грубо, да даже грубо Ничего говоря, не по русинскости. Ничего не понял. Какая третья причина? Это похожесть украинцев и россиян. Нет, не украинцев, а, а именно э, укра... не украинцев россиян, а ну ну украинцев в, них в смысле национальности а украинцев граждан Украины на тех территориях, которые сейчас оккупированы Россией. А чем граждане от граждан... Донецкой области отличаются от граждан Харьковской области? А вот хороший вопрос, наверное, ничем. Ничем. Почему а, ну, Россия захватила ну, Донбасс, но не Харьков? Ну подождите. Ждем. Харьков бомбите ну, и. Да, ну. Подождите, как бы еще не еще не еще вечер, может и захватит. да, может быть. Я причину понять, я причину понять не могу. Украина напала на Россию, потому что жители Донбасса такие, как жители Харькова, или как? Ну, как-то Причина заключается в том, что Украи нет, Россия. Россия вмешалась в вмешалась конфликт э, гражданский конфликт внутри Украины. Так вот это а, и который... вопрос, а почему вмешалась в гражданский конфликт? Потому что мы вмешались, потому что читает одну из сторон гражданского конфликта своими. Как это своими? Вот что значит все. своими? Своими вот гражданами. Или как? Сво... ну просто своими. своими ну, ну как своими это своими. Так, своими это граждане Украины ну я вам объясню я вам все на пальцах смотрите вот на следующих примерах вот допустим можно взять Турцию да так. и Северный Кипр да и естественно Южный Кипр так. вот когда греки грубо говоря греки грубо грубо говоря начали грубо говоря бомбить Северный в... Кипр и конфликт не бомбить, нет. Ну, грубо говоря, вступили в конфликт, напряжение с северным Кипром, в принципе, они могли бы там, да, да. ну, почитайте историю, я вам Но говорю вы прав. объясните, да. вы читали. Я, я, я вам говорю, когда... Для да, того, чтобы пример говорю, был когда там... корректный, вы должны рассказать, как греки-киприоты что... напали когда, на греков-турков, на киприотов-турков. Когда, когда, когда между ними случился конфликт, вот скажем так, как раз, не было там никакого то тогда... конфликта. Ну не было, просто поскольку на территории Северного Кипра была очень большая турецкая община, Турция решила эти земли к себе присоединить. Какой там был конфликт? Что там, боевые там действия? Там был военный конфликт, военный да, были, конфликт. Боевые долго, Понял. Но были боевые действия, недолго, были боевые действия, да. Режим черных полковников, почитайте на эту тему. Я Режим черных сейчас... полковников был в Греции. Ну, Но не э, на так, Кипре. А, ответ, правильно, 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 правильно. это случилось с триггером вот этого кип кипрского конфликта. А То при есть, чем а, здесь Россия? Там... Ничего не понял. Я говорю, я говорю аналогии, аналогии. Вот Турция Смотрите, как бы у нас был своих, внутри своих. Украины какой-то конфликт, как вы считаете? Правильно. Так, почему Россия влезла в этот конфликт? Причем здесь? Ну, творится. я объясняю, потому что мы одну из сторон считали своими. А вот я пытаюсь выяснить выяснить, Как это соотечественники, если это граждане Украины? А, ну так соотечественники, свои но соотечественники. они же граждане все. Украины. Как это? Что такое со, соотечественник? Ну, ну так соотечественники, ну так соотечественники. Бро, Подождите, Господи, что такое соотечественник, тогда в вашем понимании? Сотвечник это человек, практически идентичный по культуре, по языку, по истории. Извините, они стали гражданами когда? В 1991 первом году, так правильно, правильно, ну. правильно. Их никто, и, и извините меня, они стали гражданами Украины не по своей воле. И Кто не по вам своей... такое они сказал? Про... Подождите. Кто вам такое ну, сказал? Ну потому что, Ну, потому что, когда Донбасс был присоединен к Украине, когда Донбасс Республик, был присоединен там... к Украине. Ну, когда он был присоединен к Украинской ССР, я точно не знаю. Точно не знаю. Ну, наверное, в 20-х годах. Ну, и большинство да. населения Тогда Донбасса их, было их, украинцы. Никто не, Их никто не спрашивает. Их никто не, а, а, не, ну, не спрашивает. Большинство населения Донбасса украинцы. И ну, в вот 91-м году. Ну, сейчас они вам доказывают, в 91 -м, -м они, году. Сейчас они вам доказывают, какие они украинцы, убивают в 91-м году. Вот и все. Когда был референдум по поводу независимости Украины, я, я, то, я жители знаю, Донбасса да. проголосовали за независимость Украины. Кто вам сказал, ну, а, что ну, не по своей воле? Откуда у вас такое слушайте, мнение? Слушайте, а, ну если бы они... это Хорошо. Подождите, И давайте простого... я задам вопрос. Вы, мне спрашиваете, а вы, спрашиваете смотрите, себя. Откуда, вы меня спрашиваете? Вы мне задали один вопрос, а потом другой вопрос. Откуда вы да. взяли, да, что... Граждане Украины на Донбассе не по своей воле оказались в Украине. Откуда? Из такого простого факта, что, что очень значительное население выступило против. И сейчас они... Конкретно, Ничего, 150 тысяч не мужиков, понял. 150 тысяч, 150 тысяч, ну, из такого простого факта, что сейчас 150 тысяч мужиков, у которых есть семьи, отцы, там дети, братья. Дон, которые делились на Донбассе, у которых дедушки жили. Если они бы что, туда убивают, не вошли они российские убивают, они войска... Убивают ваших, они убивают ваших солдат. Вот из-за этого. они сепаратисты и коллаборанты. И отсюда ну, следует, вот что их, в девяносто вот первом вот году они не ну, по а вы, своей а мы, их под, а мы их поддерживаем, а мы их поддерживаем. Так вот все, это вот и все. вопрос такой. Почему вы поддержали потому сепаратистов? Что они мои, а потому что они наши братья. Поэтому. В каком смысле братья? Они граждане Российской ну, Федерации? Ну, если вы, они сейчас, да, сейчас же граждане нет, Российской Федерации. Нет, на 14-й год они были гражданами Российской Федерации. Э, ну, многие из них нет, наверное, то есть да, большинство из них, наверное, не было, хотя а. многие, наверное, были. И зачем я, вы влезли ну, в нет, конфликт? Скажем нет, скажем нет, скажем нет, так, что не были гражданами Российской Федерации. Так. И потому что то, какие я они могу сказать, ваши я, братья в какой-то я, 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 я не могу, сказать, вот, ну, значит, ну. Если вы не понимаете, то не могу вам это объяснить, вот честно. Нет, вот, вы словами, словами. если брат, значит, бы вы не кипятились брат. Вот и объяснили. Я не кипячусь, просто, просто я, я, не, ну, я не понимаю, я говорю вам еще раз, что а, из-за общности, не из-за общности, а из-за идентичного языка, исторической судьбы. А, какая говоря, историческая судьба? Ну, блядь, значит, какая? Ну. Донбасс, значит, какая историческая... западная часть Донбасса в составе Украины. да. да. В большинстве своем, по всем переписям, это украинское да. население. Ну, слушайте, ну западная часть, Ну, короче, слушайте, я сказал то, что я хотел сказать. Я понял. Ну, Спасибо. И... Да, все. все как ну, бы ну... вопросов? Претензий к ответу, как бы нет. Ну. У есть... вас ко мне какие-то вопросы есть? Или вам еще можно позадавать какие-то вопросы? Ну, можете позадавать, да. Можно, да, позадавать. Позадавайте, с удовольствием. Угу. Если смогу, отвечу. Э -э Почему ваши войска влезли в 20-х числах февраля 2014 года на территорию Крыма? Там тоже ваши люди? Ну, потому что, Братья. господин, потому, ну, во-первых, да, так. кроме крымских татар, да, ну, то есть там бывшие военные пенсионеры, там бывшие... Uh, грубо ну там селились в основном там моряки, там прочее. Ну, я так mm. понимаю. Вот э, эти русские, да, естественно, братья. So. Кто еще? Есть, а этим братьям да. что-то угрожало? Uh, вот честно я не могу сказать. Надо, вам надо спросить у самих крымчан, что ты им угрожало. Yeah. Или когда нет, я к я крымчанам я встречаюсь, я всегда спрашиваю, да. Но поскольку ну, вы, ну, вы попались, ну, мне. Он, ну, меня Нет, я, я, я у не вас. скажу вам. Но я, сказать, но, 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 но я но, но, не знаю, потому что меня там не было. То есть, я, естественно, понял. я не могу сказать. Но вероятно, вероятно, просто, что, ну, что я, я, в общем еще раз говорю, что Путин думал всегда, что Крым Нет, был всегда был незаконно, не несправедливо. До 2014 До думал. года Нет, Путин неоднократно заявлял, что он думал, мы не знаем. Это ваше предположение? Нет, нет, он заявлял, что он думал конкретно. А, он заявлял. заявлял что он думал. А, он, говоря до 2014 да. года, что Крым украинский, он на самом деле врал, потому нет, он что... Не говорил, он говорил, нет, он говорил не что Крым украинский, он говорил так, он говорил, что... он, он говор, Вы немного лукавите. Я он говорил так. Вы исправьте И причем меня. Причем он, говор, он говорил так, что типа ну Крым несправедливо же отошел Украине. Нет, ну, никогда он до 2014 года вот. такого не говорил. Вы? Я, я, Вы? я, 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 знаю, я, я, Поверить я. Поверить вам, я э, верю, Я понял. Я верю, нет, Каким? не имею, но ну, мне все равно. Я верю в источнику, э -э -э -э. который лично, как бы, лично он им это говорил, Куда? Ну, да, лично. что я должен набрать, чтобы услышать. <заркан> это? Вам, вам ничего, как я, бы, я как бы. Не я не вместо вас не сп... знаю. Я говорю то, что я думаю. Выбирайте, что хотите. А, я понял. Это. Хорошо. Это. Я говорю вам то, что я думаю. Я же вас и спрашиваю. Доказывать вам. Правильно, но доказывать я вам это не, не буду, потому я что понял. это не место, не место, не, не место, для, для доказательств, Совершенно с вами да. согласен. А в, конце, я, я, в этом я, случае, нет. я в этом случае, в этом случае я вам сделаю исключение, я вам скажу, что это сказал Венедиктов, который, который лично с Путиным да. разговаривал, Присо, и он лично да. с ним говорил, и лично вот, лично Веник рассказывал, как он его говорил, там до еще это ну, было на а Какой до 2000, пиздобол даже ваш даже... веник, я знаю. Такой же, как и Путин. Ну, это так, чтобы прервать ну, поток ваших Не, но, мыслей. Ну, ну все, все, все пиздоболы, один вы не, умный, не все. хороший человек. В В ну, да, да. Ладно, все. Да, да, да. да я ладно, пока ничего окей. не говорил. Я только а, вас а спрашивал. Да. Вы ну, мне ни одного вопроса ну, не дали, чтобы оценить меня как пиздобола. Не, ну, просто Тогда вы задайте говорите, вопрос. Нет, ну, вы, вы оцениваете. Ну, не важно, короче. Да, не важно. Это я и, что, ну, короче говоря, я вам говорю о том, что Путин всегда считал Крым. Несправедливо тут России. Да. Но и говорил, когда что Кремль украинский и когда, до 2014 года. И когда я, он говорил то, что он говорил, то, что я сказал, что он говорил. Конкретно ага. он говорил. Я вам это... должен поверить, что? вы не будете доказывать, потому да что, не что ладно. чат рулетка не место для доказательств. Я понял. Я сказал, Спасибо что, что за. Я просто сказал Венедиктов. Вы можете его вы, вы, вы прогуглить. Обязательно прогублю, Обязательно. Да. Чтобы да. подтвердить и... для вас ваши слова. И... Мне делать нечего, я понял. Да. У вас да. ко Но... мне вопросы есть? И соответственно, и, соответственно, когда была представилась возможность, грубо говоря, он просто его забрал себе и все. Я понял. То есть и обыкновенный с... ну, гопник. Да? Вот захотел, забрал, я понял. Ну, знаете, да, наверное, можно сказать так. Ну, да, не знаю, гопник или нет, но да, так случилось. Но, знаете, Украине следовало бы получше заботиться о жителях, чтобы они когда он забрал, mm -hmm. потому что, чтобы они начали партизанскую войну, mm -hmm. потому что, знаете, когда, допустим, когда Гитлер... Ну, а, мы он, должны допустим, заботиться пришел... о территориях оккупированных России. Это как вы это видите? Нет, вы не... Вы, вы, Неправильно, вы, я понял. Вы меня вас. слушаете, вы меня головой слушаете или чем? У вас ну, там что-нибудь работает? Шами. Все. Я вам, дайте я вам еще раз скажу. Так. Что, когда Гитлер втокся на территорию Советского Союза... Так. А, и, и там Белоруссию, так. Украину, ну не западную Украину, там было, встречали э, с цветами. А, Белоруссию, Украину. Угу. Там сразу началось... ночь, что? Ничего. Что, начало? ничего. что то началось? Нет, ничего. Там, там началось ничего. партизанское движение. Очень плохо знаете историю. Партизанское движение сами... началось после того, как на оккупированной территории Гитлером стали забрасывать... Э, Отряды НКВД для создания партизанского движения. Фактически... Ну, ну хорошо, фак... но тем не менее... из-за из... Ну давайте я закончу, смотрите. Да-да-да, давайте. С давай. территории не оккупированной. На оккупированную Правильно, территорию в 1941 году стали забрасываться отряды НКВД. Для того, Согласен. чтобы организовать партизанское движение, потому что Правильно. внутри на оккупированных территориях никакого партизанского движения не было, я вам расскажу Хорошо. почему. Но вы сказали, Все органи... секретари... вы сказали, организовать. Да, но вы сказали, что когда сюда зашли немцы, здесь население стало организовывать партизанское движение. Ничего подобного. По, Хорошо, а по... почему вы? Я а почему... сейчас отвечу вам на вопрос. Когда началась Великая Отечественная война, все, всем первым секретарям обкомов партии пришла уведомление о том, что они должны остаться на оккупированной территории и организовывать партизанские движения. Ни один из первых секретарей обкомов партии не выполнил этот приказ и не создал ни одного партизанского отряда. Поэтому сюда стали забрасывать партизан из неоккупированной части. Практически до середины 42 года все эти э, отряды НКВД были выловлены местным населением и переданы в руки Гестапо, Вермахта и так дальше. Активное партизанское движение, это я вам как историк рассказываю, если вы не знаете. Стало на территории Украины и Белоруссии, тогда, когда началась после Сталинградской битвы и Курской дуги, сюда продвигаться Красная армия. Вот тогда здесь стали активно действовать партизаны. Но это я вам рассказал как историк, а я пытался у вас выяснить причины нападения на Крым. Вы... Я вам еще раз объясняю. Да, Нет, я объяснять не объяснять не надо. Вы мне объяснить ничего не можете. Вы можете сказать личную точку зрения, что я вас и спрашивал. Я вам сказал. Так. Ну, что вы не поняли? Ну. Я, я все сказал. понял. Все, ну, спасибо. Все. У вас ко что? мне вопросы есть, потому что у меня к вам закончились вопросы. Да нет. нет вам нет, еще нет, рассказать о партизанском особо. движении и кто кого встречал цветами? я вам расскажу о Локотской... Я вам расскажу о республике, где цветами встречали немцев. Куда? Не хочешь слушать о Локотской республике? А я все-таки э, расскажу вам, что, шановные глядачи, слухачи, чекайте, на жаль, придется почекать трошки э, довгенько, Тому що аж 25 травня в суботу, в рамках програми Історик щосуботи вийде інтерв'ю з грузинським і французьким істориком, доктором історичних наук Ладок Велихідзе, де якраз ми піднімемо питання колабораціонізму Власова і Локоцької республіки. І ви почуєте дуже цікаву, як на мене, правильну точку зору. Чому в радянські часи і пострадянські часи в російській історіографії розпіарений саме Власов, і про нього написано дуже багато інформації, і фактично залишилась нерозпіареним так звана Лукоцька Республіка, маленька інтрига, я розповідати не буду. Чекайте 25 травня передачі з Ладок Веліхідзе. Приємного перегляду!